Вот мы разобрали, я вытащил болтики, отсоединил, разбираем полностью, выкручиваем. И что мы видим? Вот остатки этих кусочков. Мы видим втулку, которая рассыпалась, и от которой остались одни кусочки. Вот у меня периодически, покажи, периодически высыпалось под ноги, я понять не мог, что это. Вот итог. То есть здесь получается на этой части втулка пластмассовая или фторопластовая, что-то больше такая вот материал, более на пластмассу похож. И соответственно он компенсирует зазор между втулкой и отверстием и не дает перемещаться вот в этом направлении. Вот стук искал долго. Ради эксперимента у меня эта идея родилась, когда я залез под машину и подвигал вот эту часть рукой. Я услышал этот стук. У меня закралось подозрение, что здесь что-то отсюда вываливается. Я заказал на сайте Japan Car, в принципе, эту запчасть. Она стоит 500 рублей. Вот недавно приехала, я заменил. Стук пропал, а эту решил разобрать. Вот результат. То есть дело не в крестовинках. Крестовинки целые абсолютно. Сама крестовина, а именно вот это место. Так что, господа, если есть какие-то стуки непонятные, проверьте. Просто залезьте под торпеду и вот так подергайте рукой. Если вы услышите вот этот стук перемещения, значит дело в этом. Удачи!